Я занимаюсь рекламой, веду лично свой бизнес, также занимаюсь рекламой. Хочу вас спросить, как ваше настроение? Позитивное, да? Это круто. Я так понимаю, что еще не тонете в информации или есть немножечко уже? Я понял. Тогда от себя скажу, хочу поблагодарить Богдана за то, что дает возможность нам с вами обучаться. Я здесь сижу, я получаю такую энергетику от него бешеную просто. Я понимаю, что он много отдает, поэтому давайте поаплодируем ему. Он молодец. У меня нету слов. Это тот человек, который отдает пользу обществу. И, в принципе, я считаю, что это цель каждого человека. Не просто получать что-то, а отдавать. Тогда будет все круто. И... Я с тобой поделюсь. Здесь. Ты молодец, оказывается. Так, ребята, еще такой момент. Я еще тогда хотел это сделать, но как-то не сконцентрировался на этом. Если вы не против, я сделаю с вами селфи на свой блог. Никто не против? Все, поехали. Вот, я уже тогда вышел, думаю, так, что же я не сделал? Ага, я не сделал с вами селфи. Боже, я так расстроился, честно, ужас просто. Рубит пример, потому что, смотрите, я также сам расскажу просто инсайт, Де я не є? Вся де фотки, фіксирую, все, всі думають якийсь агент. Дивлюся, я ще раз на новій пощі. А хто це вислав? це хто, Там відео зняв, знаходимося тут, зараз ми знаходимося. А я не знаю, то мені зберігається, а потім, коли я щось роблю, сайті, що раз, у мене є інформація по тому чи по цьому. Чому він то робить? Тому що він розкручує свої дізерні сеті, і він може щось, ну, він зараз створює продукт, він додає до продукту фото, яке буде робити теж якусь певну конверсію. Буде мати замовлення, так? Да? Просто я якраз виходив на інсайт, щоб можливості під руками. Ми просто їх не використовуємо. Потім кажемо, нема немає у нас замовлень, немає клієнтів. Тому що просто зробити селфі нас в голову не прийде. Так. Ага. Слушай, а можна б... Давай, давай. До речі, победі так то по-другому. Бачите принцип у нього? Він каже, не робить це і будемо іншим. Да, сейчас еще видео, кратит, да? еще, еще види, видео, да. картинка да? видео, потому что фото это ну как бы не живое, да. Вот, ребята, хочу вас поблагодарить всех, что вы здесь сегодня есть. В это воскресенье можно было бы отдыхать, Приятно находиться с будущими акулами бизнеса в этом зале. Потому я бы вам поаплодировал сейчас, но у меня руки заняты. Поэтому поплодируем себе все вместе, вот. Круто, круто. Ну что ж, поехали. Спасибо. У меня видео есть, у меня видео есть. Спасибо. Так, ребята, первое. Вы как считаете, что вас отделяет от успеха? Ну, допустим, да, неплохо. Смотрите, что мне сейчас нужно сделать, если у меня цель пожать Богдану руку? Что мне нужно сейчас сделать? Я делаю раз, два, три. Четыре. Я достиг своей цели. Также и в бизнесе, в принципе, у вас есть цель, вам всего лишь нужно сделать пару шагов. Иногда это один шаг, иногда два, иногда тысяча, иногда миллион. Вот. Но в итоге вы дойдете к цели. Поэтому, общаясь с вами, я хочу в очередной раз сказать, что сделать что-то это несложно. Нужно освободить свое сознание. То есть здесь мы ставим себе клетку. Очень большую. Кто-то с нее не выбирается, кто-то выбирается. Такие люди, как Богдан, это освободители. Они пытаются вам помочь выйти с этой клетки. И я, в принципе, хочу также попытаться помочь вам осознать, что в принципе все это несложно. Потому что, как видите, я сделал 4 шага. Я достиг своей цели. Окей. Сегодня поговорим о Инстаграме. Uh, ну, пока поговорим о нем, хочу вам еще одну небольшую историю рассказать. Uh, как я на третьем курсе университета, uh, также как бы, ну, постоянно думал о бизнесе, как я сделал кое-какую манипуляцию, которая, в принципе, изменила мое подсознание в общем о продажах. Uh, все знают, что такое iPhone, да? Крутой телефон, начал набирать тренд уже очень давно, вот, все хотели его иметь. Uh, я подумал, как бы мне продавать айфоны. Uh, у меня не было, ну, у меня была там стипендия, не знаю, 500, наверное, на то время. Ну какой iPhone вообще, если он стоил там тысяч семь на то время, на 8. Вот. Мне пришла идея, совершенно странная идея в голову, которую я воплотил. Я просто зашел на OLX, просмотрел все предложения по айфонам которые есть, продаются, и увидел достаточно такую странную цену. То есть если в среднем iPhone там БУ стоит 4000, то человек продавал ее за 3,5. Я позвонил ему, узнал, есть ли такие, такие реально iPhone. Он говорит, да, есть. Что я сделал? Я покупал iPhone на OLX и продавал его на OLX на том же самом. То есть, грубо говоря, я покупал за 3,5 тысячи, продавал за 4 тысячи. Ну, в общем-то, рыночная цена, даже за 3,900. То есть представьте себе, кто бы мог представить, да, я был в одной сети со всеми людьми. Я сделал обычную манипуляцию, ну, это, это даже спекуляция, можно сказать. Беру одного человека, отдаю там же другому. В принципе, вот так вот я ну, проходил по таким вот шагам каким-то бизнес-идеям. Я думаю, что ваши бизнес-идеи, которые в вашей голове, можно точно так же воплощать. Просто позвольте себе поверить в то, что это как бы реально. Окей, поговорим сегодня о Инстаграме. Почему именно Инстаграм? Потому что если я вам скажу, что вы можете тестировать свои ниши совершенно бесплатно, вы мне поверите? На самом деле в идеале, конечно, бесплатного ничего не бывает обычно, да, и бесплатный сыр, сыр мишеловки. Но со временем я осознал, что именно социальная сеть Instagram позволяет делать кое-какие манипуляции в бизнесе совершенно бесплатно. То есть они сегодня еще нам дают такую возможность. Чтобы это сделать, естественно, нужно владеть какими-то определенными моментами в голове. Я готов с вами поделиться этими моментами и сразу хочу сказать, что Хочу получить от вас максимальную отдачу, потому что эти знания я получал достаточно большим трудом, за достаточно большие деньги от серьезных людей. И готов с вами поделиться сегодня безвозмездно. Я буду очень рад, если у вас будут результаты. Это будет самое крутое вознаграждение. Да, спасибо. Так, я здесь буду писать маленькие пунктики, да, по которым мы, в принципе, с вами э, что-то сделаем. Хочу сразу увидеть, скажите, пожалуйста, у кого есть аккаунт Инстаграма, вообще зарегистрирован на сегодняшний день. Так, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, Грубо говоря, 80% аудитории уже там есть, да? Хорошо, следующий момент. Вы как считаете, если вы хотите затестить какую-то вашу бизнес-идею? Вам нужно новый создавать, или вы переделали бы свой, или в своем бы делали вот как? Переделали с нуля, да? То есть, в принципе, сейчас все, я так понимаю, желающие, скорее всего, будут создавать новый аккаунт, да? Но как его создавать вы в принципе знаете. Но я думаю, может кому-то нужна будет эта информация от начала, да, как мы это делаем. Я просто могу продемонстрировать это на экране. Вообще это актуально будет. Хорошо, поехали. Для того, чтобы создать Instagram аккаунт, вам, в принципе, что нужно? Первое, это иметь телефон, само собой, потому что я, в принципе, никогда его не веду через компьютер, потому что через компьютер, через Windows версию, там нету того функционала, который предоставляет телефон, в принципе. Поэтому первое, это телефон. Второе, мы заходим, пишем, так, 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 пишем Instagram. Вот, и телефон нам также нужен будет для подтверждения того, что мы реальные люди. Все, окей, okay, поехали. Так, мы зашли на стартовую страницу Instagram. Вот, что мы здесь видим? Ну, здесь уже просто у Богдана, скажем так, стоит его страничка. Вот, нам нужно зарегистрироваться. Мы выбираем вот этот пунктик. Все видно, да, все? Да, мы выбираем пунктик «Зарегистрироваться». То есть первое, что мы вводим номер телефона. Смотри, только если ты уже свой, этот номер телефона засветил здесь, то мы, увы, не сможем на него зарегистрировать же. А да. Я не я не помню, что там. Попробуем, да? То есть, ребята, как вы знаете, да, ограничение, что на один номер телефона можно зарегистрировать один аккаунт. С вашего телефона у вас есть возможность только создать 5 аккаунтов. Больше Инстаграм вам сказать нельзя. То есть, если вы будете больше пяти разных ниш на разные аккаунты создавать, после пятого вам Инстаграм скажет, извините, но на вашем устройстве уже мы не позволим вам создать. Придется уже с других телефонов. Смотрите, ребята, еще раз. Один номер, один аккаунт. Но с одного телефона, грубо говоря, вы можете сим-карты менять, ну, как это я делаю. У меня аккаунтов там, не знаю, сколько, много. Но чтобы тестить разные ниши, я покупаю новую сим-карту, вставляю ее, регистрирую на нее новый аккаунт. Но с одного телефона, с одного устройства, можно всего лишь их пять создать в Инстаграме. Потом он как-то, не знаю, по IP или как он там по Mac, как-то адресу он уже блокирует а эту возможность. Приходится искать, да, другие. Давай, кого не зараз и хочет, и в него телефон. Давай. Э, да. Зарегистрируем. Давайте, поехали. Девочка фитнес. фитнес леди Давайте начнем с номера телефона. Через плюс 3. Желательно всегда делать. Да, поехали. 705. 0,8. Окей. Смотрите, мы сейчас напишем, в принципе, имя и полное имя, но обычно, когда я делаю коммерческий аккаунт, я пишу там название нашего бизнеса. То есть если мы здесь напишем, там сейчас, как вас зовут, прошу. Вика там, да, допустим, напишем фитнес Вика, да, вот, то в будущем, конечно, если это будет коммерческий аккаунт, я обычно всю эту информацию у меня. Ну давай сейчас зарегистрируем так, как тебя зовут, вот имя и фамилия. А, нет, давай начнем с имя и фамилии, потом просто будем менять, Да, чтобы это была стандартная процедура. Говори. Виктория, да? Или Вика? Русский. Отлично. Так, Виктория. Ой, фу, позже. Еще раз. Виктория. То есть здесь мы должны ввести свой логин. Знаю, вот как вот сейчас Виктория. Странно. Давай ну пошли, смотри, давай нет, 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 нет. Ну смотрите, в любом а, случае все отсюда. Допустим, мы сделали Виктория Фитнес, а пусть будет 4 единички. Мы потом просто будем все это менять. А пароль давайте кверть. Я введу 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ну это как бы для начала, да? Окей, okay, все это нужно будет менять. Сейчас тебе придет код подтверждения на телефон. Сразу такой момент по поводу логина в Инстаграме. Если вы подписываете свою нишу в бизнесе, да, и если вы, допустим, ведете свой бизнес конкретно в Киеве, я всем советую подписывать сразу, там, я не знаю, что там, вагонка Киев, например. Не писать просто там вагонка. Там, грубо говоря, если кто-то продает это там, либо там Фитнес-бутылки Киев. Обосную почему? Если вы идете чисто по Киеву, да, грубо говоря, этот бизнес, этот вид бизнеса, если вы будете подписываться, например, на целевую аудиторию с Киева, человеку очень важно понимать, что вы здесь его продаете, а не вы с Москвы, например. да, Либо вы там с Харькова, например. да. Ему очень важно понимать, что вы с его города, и он может, по сути, у вас купить это. Так, а код подтверждения не пришел, да? 708 495. Ой. Да, сразу говорю, интерфейс на компьютере сейчас будет совсем другой, нежели не на телефоне. Но в принципе… Так, с чего мы начинаем, ребят? Смотрите, то есть мы, в принципе, там зарегистрировали какой-то аккаунт. Да? Он называется у нас Victoria Fitness 111. Вот, с этого момента мы начинаем оформлять структуру аккаунта. Структура аккаунта – это очень важный момент. Если она будет оформлена, скажем так, неправильным образом, естественно, и протестить нишу у вас не получится особо, потому что ваш аккаунт будет непродающим. То есть мы начинаем первое с названия. Если вы продвигаете не себя, если вы там, не человек-продукт, лично вы, там, я не знаю, может, какой-то инфобизнесмен, то здесь нет смысла писать свое имя и фамилию. Вы здесь пишете свою нишу. Например, я приду пример из своих работ. Если я продвигаю стоматологию, грубо говоря, я вам показывал там, да, у меня был клиент, у них стоматология называлась NeoDent. То есть я писал NeoDent и город, в котором эта стоматология Буча. Почему? Потому что с Киева в Бучу никто не приедет. В Бучу будут ходить только люди, которые живут в этом городе. Вот. им очень важно понимать, что эта стоматология находится лично у них. В общем, мы здесь написали Виктория, давайте вот по вашему аккаунту просто разберем. Я сейчас, ребята, что сделаю? Мы сейчас в реальном времени попробуем прописать структуру аккаунта Виктории, чтобы вам было понятно, как вы будете писать свои аккаунты. Вот, если будут вопросы конкретно у каждого по своей нише. Пожалуйста, не стесняйтесь, я есть в Viber, есть в вашей группе. Пишите, напрягайте меня. Если я не смогу ответить, я скажу, что не смогу ответить. Если смогу, я ну, подскажу всем, в принципе. Также я вам пришлю примеры своих работ, которые ну, показали хорошие результаты. Вы сможете себе как пример просто брать эти аккаунты и делать любую нишу свою, оформлять под, этот, под эту структуру. Так, поехали. Редагуватый профиль. Здесь такая штука есть. Вот. И здесь, в принципе, мы делаем основные трансформации по профилю. Имя пользователя, но я бы сейчас уже подумал бы над этим. Давайте подумаем, Виктория, как бы вам удобно было бы. Ваша ниша, еще раз скажите, пожалуйста, всем. Это хорошо, это, будет наше, это наше будет описание. Сейчас мы пишем название конкретно аккаунта, чтобы он хоть как как-то подчеркивал то, чем мы занимаемся. Что мы, например, сейчас не будем ему шашлык продавать в Инстаграме. Что? Смотрите, я бы предложил, да, либо Виктория э, фитнес-студио, либо Виктория фитнес-коуч, очень, кстати, прикольно звучит, либо Виктория фитнес-тренер, но фитнес-тренер – это тоже, скорее всего, уже 100% занятая ниша, их ну, много очень фитнес-тренеров. Давайте сейчас просто попробуем фитнес-студио, например. Как вам? Хорошо, смотрите, это не суть, мы дальше будем прописывать структуру аккаунта, и все будет написано. Так, смотрим. Пока что вроде бы свободно, но не факт. Смотрите, ребята, есть строка для веб-сайта. То есть, если у вас есть веб-сайт, я вам настоятельно рекомендую написать сюда этот веб-сайт. Так часто бывает, что люди заходят на ваш аккаунт, но там не покупают. Но когда видят ваш сайт, они могут перейти на сайт, если у вас достаточно качественный сайт, они могут оформить заявку на сайте. Обычно, это называется конвертация трафика, мы конвертируем трафик из инстаграм-аккаунта на ваш сайт. Вот, потому если у вас есть сайт, вы можете сюда смело писать свой веб-сайт. Смотрите, ребята, еще вам еще забыл сказать, очень важный момент, извините, не напомнил. Вот это вот Виктория Фитнес Studio, да, мы прописываем имя пользователя. Почему я сюда рекомендую указывать там Киев, Харьков, Днепр, Украина? Потому что если человек будет вас искать в поиске в Инстаграм, там есть такая строка поиска, например, ему нужна фитнес-студия Киев, он обязательно с помощью этой зацепки вас найдет, если вы вот здесь, вот здесь вы укажете Киев. Это дополнительная фишка, да. Я на самом деле это тестил, то есть в принципе, эта строка, вот здесь, если мы добавляем и био, и имя. Сейчас я вам объясню, что это значит. То есть, если вы хотите, чтобы какой-то к вам органический трафик заходил с Инстаграма, обязательно укажите город. Ну, это ничего страшного в принципе не будет, но это вам поможет в поиске в итоге. То есть, люди с Киева, скорее всего, если ваш аккаунт будет продвигаться, будут подписчики, будет активность, он, он вас найдет в Киеве. Поэтому можете указывать Украина, можете Киев, можете там, ну что угодно, что вам угодно реально. Смотрите, имя. Имя это вообще отдельная история. То есть если у вас коммерческий аккаунт, я вам просто сейчас предлагаю абстрагироваться. Нету такого как имя в коммерческом аккаунте. Имя это ваш контекст. Контекстное слово, по которому вас будут искать в Инстаграме. Если вы здесь в имени напишите «продаю», блин, что мне соленые огурцы постоянно хочется сказать, не знаю. Если вы напишите здесь «продаю соленые огурцы», то вас в поиске Инстаграма, скорее всего, найдут по ключевому слову «соленые огурцы». То есть это первая строка, это ваш контекст. Это контекст, как вот в Google, в Яндекс работает. Да? В этой строке у вас, по-моему, есть 31 символ, чтобы написать самые-самые свои ключевые яркие слова, но чтобы это было четкое предложение. Не там «продаю огурцы, киев, соленые», так нет. Там нужно все сделать правильно. Смотри, ну, я предлагаю тебе... дать. в любом тебе, случае, да. давай персональный, как ты говоришь, да? Кип... Да, как, как они хотят заниматься? Естественно, персонально. Чего они хотят от тебя? Они хотят фитнес получить, правильно? Да. И да, где да. они хотят заниматься? В каком городе? В Днепре, в Киеве. Харькове? В Киеве, отлично. Потому я предлагаю написать здесь персональный. Да-да-да, да, все правильно. Здесь мы пишем, ну, потому что здесь Инстаграм позволяет нам вначале вот уже весь, в принципе, вся строка имя, то есть... Латынь у нас только идет логин, логин, который сверху, Виктория Фитнес, да? Имя, и он по нам позволяет написать уже на русском. И биографию, описание структуры аккаунта тоже на русском, потому это уже проблем нету. Хорошо, персональный. Ой, боже, это украинский. Персональный. Фитнес. Киев. Смотрите, ребята, здесь на компьютере нет возможности всяких таких вот прикольных там Завитушек, рюшек всяких, поставить каких-то там ромбиков, рубиков. Обычно я это делаю, чтобы это привлекало взгляд. То есть на компьютере такой возможности нет. На телефоне у вас в эмоджи есть возможность такая проставлять. Я, например, всегда, когда ставлю какой-то город, перед городом, перед названием, ставлю э, значок планеты. Ну, чтобы это было понятно. Это интересно, красиво, это привлекает взгляд человека. Биография. Биография — это обычно Инстаграм что хотел от вас увидеть? Вы написали, я такой-то, такой-то, занимаюсь тем-то, тем-то, студент такого-то там вуза, грубо говоря, и так дальше. В биографии мы пишем то, что мы предоставляем, то есть то, что предоставляет наш бизнес. В моем случае я вам рекомендую первые две строки писать уникальное торговое предложение. Я уверен, Богдан вам расскажет, что такое УТП чтобы человек хотел прочитать дальше, чем вы занимаетесь, его нужно чем-то зацепить. Обычно это наше УТП. УТП на самом деле очень сложно придумать, ребята, потому что конкурентов очень много. И ну, я, бывает, сижу, ломаю голову просто часами, чтобы придумать какому-то клиенту УТП. Вот. Но ну, давай сейчас, Вика, мы с тобой что-то придумаем интересное, да, чтобы ты могла предложить необычного человеку, чтобы его заинтересовало. Смотрите, подсказка всем. В нише товаров, товаров обычно, я всегда пишу УТП бесплатная доставка. Я просто приплюсовываю эту стоимость доставки в цену обычно и пишу бесплатная доставка по всей Украине 1-2 дня. Ну, обычно это так. Либо мгновенная бесплатная доставка. В общем, это обычно неплохо срабатывает. Я думаю, что есть смысл приплюсовать эти 30-40 гривен на новую почту, да? включить ее в стоимость и написать ее о том, что вы настолько щедрый, что вы просто готовы бесплатно доставлять человеку. Для, для людей это работает очень позитивно. А, так, смотри-ка, ты предоставляешь персональные услуги по фитнесу, правильно? Хорошо, давай подумаем, что бы ты такого могла бы предложить человеку. Вот, допустим, я считаю, что а, на самом деле фитнес это на сегодняшний день большой тренд. А, много людей занимается фитнесом, много тренеров существует. Но когда я прихожу, допустим, сейчас с одним тренером, с другим, встретим, мне, у меня такое ощущение, что они предлагают все одно и то же, остается, скорее всего, цена, возможно. Я такой думаю, так, у кого же дешевле все же. Давай сделаем так, чтобы твое предложение влияло на человека таким образом, чтобы он не думал, где найти дешевле, а он знал, я хочу заплатить Вики, потому что у Вики круто. Первая строчка. Давай, ты что-то придумала? Бесплатная диагностика телосложения. Так, смотри, значит... У бесплатная. нас на тренировке, когда мы качаем пресс с девчонками, я говорю, печем пирожки, когда мы держим пресс с паузой, да, в статике. И все понимают, что значит печем пирожки. Это значит, ты держишь... Э, э, да. Вот это а. техника, техника. Хорошо, супер. А, ты себя позиционируешь Хорошо. как персональный тренер, потому мы пишем эффективно, топ топлю жир. Да, давай. Да, смотри, дальше мы мы написали два таких. Ну, первое это будет все-таки УТП, второе это будет такой цепляющий текст, третье я все-таки рекомендую, чтобы не напрягать уже человека нашими бесплатностями и эффективностями, все-таки написать, что ты персональный фитнес тренер. То есть персональные тренировки. Персональные я бы написал вот так вот. Персональные. Собственно, цель, чего мы предоставляем человеку персональные тренировки первая тренировка бесплатная, если кто-то предоставляет услуги, либо консультацию, ребята, это очень круто работает реально. Да. А, так, ребята, смотрите, что у нас получилось. Я удалил бесплатное диагностика телосложения, потому что много бесплатного, правда. Просто будет диагностика телосложения, эффективно топлю жир. Ну, мы сейчас это все местами поменяем. Первая тренировка бесплатная, персональные тренировки. Кто у нас? Виктория Фитнес Киев. Пропустил Инстаграм, такого нету. Супер, вообще прекрасно. Это, кстати, круто. Персональный Фитнес Киев. То есть уже вы зашли на эту страничку, вам понятно, чем человек занимается? Вот. То есть у нас еще есть немножечко символов для того, чтобы что-то еще здесь предложить. Я первым, думаю, образом предлагаю Поставить персональные тренировки. Второе, эффективно топлю жир. Третье, диагностика телосложения. И четвертое, первая тренировка бесплатная. То есть, когда человек доходит до того, что он уже, возможно, хотел бы прийти на тренировку, он видит, что она бесплатная. Скорее всего, он будет склоняться к тому, что нужно все-таки прийти к Виктории. Еще я бы добавил онлайн-консультация. Онлайн. Консультация. И в, те, в телефоне, в телефонной версии, опять же таки, смотрите, почему я говорю в телефоне делать. Потому что 80% трафика, 90% трафика будет из телефона. Инстаграм это как бы телефонное предложение, приложение. То есть смотрите, что мы, что мы имеем. Первое, мы создали аккаунт, мы его обозначили как Виктория Фитнес Киев. Зачем привязка Киев? Нам еще раз кто ответит, кто запомнил? Это называется региональная привязка, да. То есть Инстаграм э, уже будет понимать, что мы, скорее всего, с Киева. Если кому-то нас нужно показать, кому-то человеку с Киева, либо по рекламе, либо по поиску, он нас покажет в Киеве. Второй момент. Мы написали, что это персональный фитнес Киев. Все запомнили то, что в строке имя вот эти вот черные буковки, да, которые жирные. Это ваш контекст. И то, что вы там напишете, скорее всего, вас люди будут находить за этими словами. Это запомнили, да? Да, это ключевые слова, они не просто так вот отображаются сейчас. Потому что если меня будет искать Богдан Гобан, естественно, что меня найдут по этим словам, вот черным буковкам, да, потому что там обычно имя должно быть. Но так как уже рекламщики свои придумали комбинации, естественно, они придумали сюда писать ключевые слова вашего продукта. Вот, и это реально работает. Сейчас мы просто не сможем этого увидеть, потому что новый аккаунт, никакого контента, никаких подписчиков в Инстаграм еще нас не воспринимает серьезно. Так, третий момент. Мы прописали да, кое-какие штуки, которые, по идее, нам должны помочь продавать. Хорошо. Вот. Очень важно, чтобы вы садились себе и задавали вопрос. Если вы хотите что-то купить, в первую очередь, что бы вы хотели видеть? Допустим, я человек комфорта, человек стиля, комфорта там, и какого-то тренда. Мне очень важно, чтобы эти три вещи были в любом из продуктов, которые я покупаю. Если этого нет, то я этого не куплю. Точно так же здесь у Вики человек, который хочет, допустим, начинать заниматься фитнесом, либо что-то в себе изменить. Первое, если это ему нужно реально топить свой жир, это как бы его ниша. Да? Он хочет растопить свой жир, не просто понять, растопить. Второй момент, он хочет заниматься персонально. Третий момент, кому-то персонально и вживую заниматься не совсем удобно. Он стесняется, он не может, он хочет сидеть дома. Для этого есть онлайн-консультация у Вики. Четвертый момент. Первая тренировка бесплатна. Шару все любят, во-первых. Во-вторых, человеку, чтобы понять, что Вика за тренер, ему желательно прийти первый раз таки бесплатно. Это, кстати, очень круто. Вот. Я думаю, что на описании аккаунта мы сейчас завершим. Ты посидишь дома, еще посмотришь, как это выглядит все в телефоне. Поставишь какие-то штучки прикольные. Мы, может, на следующей встрече там когда-то сами уже посмотрим, что получилось у Вики. Смотрите, еще такой момент. По поводу аватара. Вот аватар, как бы, естественно, я вам не рекомендую никогда ставить аватар кота человека, если вы продаете продукт. Вы должны обозначить то, чем вы занимаетесь. И если это фитнес-тренер, то, конечно, в идеале ты там можешь поставить какую-то красивую девочку, типа там с гантелями, это будет прикольно. Либо если у тебя уже есть бренд, Victory Fitness Studio, желательно сделать свой логотип. И этот логотип просто залить. Это очень важно. Потому у кого есть возможность поиграться в Photoshop либо в каких-то других моментах, пожалуйста, это сделайте. Вот. Ну, смотрите, тогда э, вы приступаете к оформлению нового аккаунта вот таким вот образом. Как, у кого какие будут вопросы, пишите мне на Viber. И тогда уже в следующий раз мы рассмотрим, как заливать контент, какой заливать контент, какие лимиты есть и как вообще продвигать свой аккаунт по подписчикам. Это все я вам расскажу, вы сможете это делать. Но для начального этапа нужно создать вот такую вот сырую версию скелет своего аккаунта. Окей? Все, ребята, спасибо вам за внимание. Ви крутиє. Дякуємо Богдану. Дійсно хлопець енергійний, спортсмен. Чути, Раз, раз. А, чути. Дякуємо Богдану, що трошки зарядив енергію, молодіжну. Чекаємо тебе наступного разу. Чекаємо, чекаємо. Добре, друзі. Е, значить, у нас є завдання да, зробити аккаунт, щоб у кожного був. І у нас завдання е, написати свої цілі, мінімум 50 цілів, е, покласти якусь невеличку одну ціль, яку можете цієї неділі зробити, прописати декомпозицію і рухатися вперед. Хто не вибрав нішу, там все пропустив, все за одну неділю запустити. І сайти директи, цілі все поставити за неділю. Окей? І Instagram все запускаємо.